Это Мария Вэй, и сегодняшний выпуск я снимаю нет. Не в шкафу, как вы подумали. Дело в том, что я рассказывала, что собиралась сделать ремонт в своей комнате. И наконец-то моя комната чуть больше похожа на комнату бьюти-блогера, чем на комнату какого-то 20-летнего парня. И поэтому я снимаю выпуск на фоне Рейла. Да? У меня есть Рейл. Вот так вот. И это не потому, что у меня нет денег на шкаф. И сегодня я снимаю видео про свои фавориты. Знаете, моему каналу два года. И я не понимаю, почему я ни разу за эти два года не подумала, что... А почему бы не снять видео про свои фавориты? Потому что у меня столько... Но недавно мне пришла огромная посылка от сайта Копикод, и я решила наконец-то снять видео. Кто не знает, буквально два месяца назад был какой-то жуткий бум среди блогеров, потому что про Копикод начали говорить все, что ты заказываешь на нем там на 2000, и тебе потом возвращаются 200 рублей или сколько, заказываешь на 4000, там тебе 400 возвращается. И я, естественно, решил не отставать от всех, попробовать, что это такое, вернуться мне деньги и так далее. Вот, как вы видите, у меня с сайта ESOS вернется 500 рублей. Хм, хм, хм. Но да, в общей сложности со всего мне должна вернуться где-то 1000 рублей. И именно поэтому все вещи, которые мне прислали, я сложила вот в такой пакет. И да, давайте начнем. Первая вещь, которую я заказала, это была такая гигантская прищепка. Неожиданно, да? Я не знаю, где находится моя логика, когда я покупаю всякие странные вещи. Зачем мне большая прищепка? Зачем мне большой ментос? Поэтому в своем твиттере я написала, как бы вы хотели, чтобы я называла такие выпуски. И там было много таких вариантов угарных, что я даже добавила их к себе в избранное. Но пока я назвала выпуск Favorites, то есть не Favorites, а Favorites. И я без ума. Ну, тут просто все. Я без ума. Июнь. Так что, если у вас есть какие-то варианты, как мне назвать выпуски о фаворитах, то напишите мне в комментарии в конце выпуска. И может быть в следующий раз тут будете вы, потому что я прямо жду, что мне кто-нибудь посоветует какое-нибудь такое название. И следующее в моем чудном пакете будет вот такая краска. Видите, она вся такая пошарпанная, вот тут, вот тут, это все как бы винтаж. Нет, на самом деле Маша просто не умеет хранить вещи, потому что они у нее все валяются вот в такой куче, поэтому да, она уже вся пошарпанная, выглядит как будто ей лет 300. Мало кто знает, но я хочу покрасить волосы фиолетовые уже два года. Или хотя бы кончики фиолетовые, я не знаю. И всем, кому я рассказываю об этом, все мне говорят, ты чё, больная, что ли? Я не красила волосы уже, наверное, года два. Фиолетовый, малиновый, красный, но первая будет фиолетовая. Пускай это будет страшно, или еще чуть-чуть, я обязательно попробую. В жизни надо попробовать все. Но, может быть, не все, конечно. Следующая вещь, которую я также заказала на сайте, не знаю, зачем я так делаю, это бигуди. У, -ху! -у, Маши будут бигуди. Нет, вы не понимаете, это такие особые бигуди в виде сердечек. Сейчас я вам их покажу. Торжественно открою Та-дам! Мне они напоминают какие-то маленькие мочалочки С ними главное можно спать, потому что они мягкие И в принципе, если вы перед парнем, перед мужем Перед не знаю кем будете ходить вот в таких бегудях, Я думаю, вам никто ничего не скажет Потому что они реально такие милые Что можно вообще с ними каждый день ходить И кстати, все, кто меня спрашивает, как я накручиваю волосы Я никогда не пользуюсь плойкой Очень редко, точнее, я пользуюсь плойкой и так далее Очень часто я накручиваю на бегуди Но обычно мои бегуди такие стрёмные Что лучше меня не видеть в этот момент Дальше идет вот такая зеленая акриловая краска, которую я тоже собираюсь покрасить волосы. Шучу. У вас есть дома много скучных вещей, можно их раскрасить и сделать супер крутыми. Например, мой ноутбук, обыкновенный черный ноутбук, вообще ни о чем. Я его раскрасила краской, вот, то есть вы берете кисть и вот так вот не знаю, я надеюсь, вы поняли вообще, что я имею в виду. Кисти, их можно раскрасить в какие-нибудь цвета, не обязательно, чтобы все кисти были одинаково черные или одинаково там белые. Так что, если у вас есть свободное время, найдите акриловую краску и поверьте, у вас будет развлечение потом на целый день. Вы будете все красить, все подряд, что видите. Так, а мы едем дальше. Я хотела показать вам румяна и вообще мне куча всего пришла от Али Маска, но я очень ленивая и это где-то уже валяется, поэтому я покажу это в следующем выпуске. Знаете, вот если бы у меня была своя линия косметики, может она? когда не будет, то она бы выглядела как-нибудь так. То есть это какая-то вот готика. Я называю Элемаску нарядной косметикой, потому что у этой марки выдержан стиль во всем. Когда я была в Лондоне, я посетила магазин Элемаска, и меня поразило, как у них все сказочно оформлено. Так что, если хотите себя побаловать, закажите себе что-нибудь из серии. Я очень хотела бы вам показать больше, но как бы там снимать запрещено, поэтому да. Здравствуйте! Это Эде Туалете! Ну, в общем, это туалетная вода от Victoria's Secret. И, естественно, она называется Pure Seduction. Pure Seduction. Сейчас. Совращение. В общем, ребята, эти духи называются Чистое Совращение. Так что я рекомендую. Если вы возьмете арбузную жвачку, к ней добавите спелую клубнику и сверху набросаете несколько сладкущих леденцов, вы получите эту вкусняшку. Так что, как говорится, я безума. ума. Июнь. Реальный запах такой классный. Я, правда, пока еще не решила, кого я буду чисто совращать, но... Девчонки, вот такой маленький флакончик вам не повредит. И, кстати, если уж совсем быть честной, то я купила их два. Ну, чтобы наверняка. Следующая вещь, которую я заказала на сайте Копикот, это вот такая палетка теней Too Faced. Мне кажется, Too Faced у нас вообще нет в России, поэтому ее как раз выгодно заказывать с интернет-магазинов. В смысле, не выгодно, а вы больше ее нигде не купите. Зато ее можно заказать с сайта Копикод. Точнее, не с самого сайта, а Копикод это интеграция всех сайтов. То есть там есть Urban Outfitters, там есть Asus. Вот как раз с Asos можно заказать кучу косметики. И она вся будет со скидкой. Я, наверное, сегодня не покажу все, что мне прислали, потому что я там дофига заказала. Но вот эта палетка мне очень нравится, потому что тут такие цвета. Они прямо, знаете, все, что нужно для естественного макияжа. Очень нравится у них название, потому что у них у каждого есть название, например like a virgin. И какое необычное оформление у этой палетки. Знаете, кажется, что ее сделали несколько веков назад. А еще она у меня ассоциируется с фарфоровыми куколками. Не знаю почему. Прям милота вообще. Так что заказывайте ее с сайта Essos, но перед этим заходите на сайт Копикот из сайта Копикод уже заходите на сайт Эссис, тогда у вас будет скидка. Точнее, не скидка, а вам просто вернут сколько-то процентов. Я без понятия, как это работает, я как понимаю, ты когда заказываешь там много, они тебе возвращают сколько-то процентов с каждого сайта по-разному. И чем больше ты заказываешь, соответственно, тебе больше возвращается. И как только у тебя сумма будет 1000 рублей, ты можешь эту тысячу снять. Поэтому я как раз заказала так, что у меня вышло 1000 рублей, которую я потом сниму. И вот такие салфетки, Машеньки! Да, это всего лишь обыкновенные салфетки, но, боже мой, на них нарисован череп, и они все разноцветные, поэтому я обязана была их заказать. И сейчас я вам покажу. Вау, вот так они выглядят внутри. Мне кажется, если у тебя такие салфетки, ты даже будешь радоваться, если испачкаешься или у тебя насморк лишний повод их достать и всем показать. Ладно, я шучу, но согласитесь, они правда крутые. Боже мой, мне так нравится всякая красивая такая оформленная косметика. Не знаю, когда у меня закончится ремонт в комнате, я обязательно прям выложу вот так вот все, чтобы было красиво, потому что я действительно думаю, что косметика это красиво. Мама говорит, что я вам какие-то глупости рассказывала. Следующее, что я хочу вам показать, только сейчас я обратно положу. Угу. Все, красиво. Это вот такая помада от Карга, которая сейчас находится у меня на губах. Мне очень нравится этот цвет, и вы знаете, у меня лаки часто вот такого же цвета. А где мой лак? Вот мой лак от Баре. Раньше я говорила, что он вишневый, но теперь я говорю, что это цвет запекшейся крови, потому что это звучит круче. Но я не советую носить такой цвет каждый день, потому что он, конечно, реально старый. Но помада очень классная, я наношу ее в два слоя, и потом эти два слоя убираю салфетками, чтобы на губах осталось прям, знаете, вот совсем чуть-чуть. Сегодня я такая леди. Угу. Дальше у меня есть милый чай. Это апельсин, смешанный с кокосом. Для тех, кто обожает гонять чаи и кофеи, особенно я к таким отношусь, я советую вам все время пробовать что-нибудь новое, иначе вам в какой-то момент чай остачертеет. Например, моя мама пьет только черный чай, и я не представляю, как можно пить всю жизнь только черный чай. Я все время пробую что-то новое, и в этот раз мой выбор вот такой вот. И я думаю, каждый раз вам буду показывать какой-нибудь новый чай. И если говорить о еде, о еде можно говорить долго, то я думаю показать вам позже мой. Да нет, это всего лишь обыкновенные мюсли. Но на самом деле мне нравятся мюсли этой фирмы, потому что они, во-первых, они фруктово-ореховые, то есть там есть орешки, и фрукты. Во-вторых, мне очень нравится эта пачка. Но я уже рассказывала о том, что мне иногда вообще все равно, что внутри, главное, чтобы снаружи было красиво. Но в-третьих, они очень вкусные, так что да. Мюсли, это, кстати, то, что мне заменяет морковку на завтрак, потому что... Кто смотрит мои видео давно, те знают, что на завтрак я всегда ем тертую морковку с тертым яблоком, с какими-то ягодами, с... заряд витаминов на целый день. Следующее, что я вам хотела показать, это вот такая вот куртка со встроенными наушниками. То есть тут есть наушники, можно слушать музыку. И мне нравится материал, потому что это такая ветровка, чисто летняя куртка. И еще мне нравятся цвета, потому что, ребята, мне кажется, это вообще такое классное сочетание цветов. То есть тут идет как-то из оранжевого, идет фиолетовый и в зеленый. И это куртка фирмы Худи Бади, с которой у меня связаны очень теплые воспоминания. Дело в том, что давно я купила в Худи Бадди теплую куртку белую с синим. И мне она очень понравилась, классная куртка, и я в ней провела встречу с подписчиками. И каково было мое удивление, когда в Худи Бадди выложили у себя мою фотографию в их куртке и написали, что Мария Вэй носит нашу одежду. Знаете, это почти то же самое, если Шанель напишет, Кара Дельвин носит нашу одежду. По идее, тогда H&M вообще должен на меня молиться. Вот так. После этого я купила еще две куртки в Худи Бадди, и они абсолютно похожи, различаются только по цветам. Поэтому я хочу, чтобы вы выбрали, какая куртка вам нравится больше. Первая или вторая. Обязательно напишите мне в комментарии. Они абсолютно похожи, ничем не отличаются. Мне просто интересно ваше мнение. И может быть, когда-нибудь Шанель тоже обо мне напишет, что я ношу одежду. Правда, у меня нет одежды Шанель. И да, я думаю, последнее, что я покажу сегодня, потому что, мне кажется, я показала очень много. Хотя я не знаю. Ресницы сделаны из перьев, и я их еще ни разу не надевала. Но мне кажется, с ними будет классно сделать какой-нибудь такой сценический образ. Смотрите, какая милая ресничка. Так что да, это было... Ой, ой, ой. Это было последнее, что я вам хотела сегодня показать. Не знаю, был ли этот выпуск каким-то образом полезный, но надеюсь, он вас на что-то вдохновил. Например, раскрашивать всю свою квартиру акриловыми красками, или рисовать что-нибудь, или, может быть, покупать вещи онлайн, потому что я всегда советую покупать вещи онлайн. И, кстати, да, я попробовала наконец-то сайт, о котором все говорили. И да, вроде бы мне понравился всегда, когда делаете покупки по интернету, делайте это через кэшбэк, ищите что-нибудь со скидкой. На всех сайтах, если вы регистрируетесь, там вам иногда дают купоны. То есть я, например, регистрировалась на одном онлайн-сайте, и мне дали там название какого-то купона, и по нему идет скидка там 20% на твой первый заказ. Поэтому лазите, ищите, смотрите, заказывайте и будьте круче всех. Так что все, спасибо, что смотрели, настал конец выпуска. Так что напишите мне в комментарии, как мне назвать вообще подобные видео. И все, я пойду монтировать другое видео, потому что скоро вас ждет сюрприз. Надеюсь, он вам понравится. Все, пока!